Во дворе восьмой школы давно не было так шумно и многолюдно. После практически двухлетнего перерыва линейка, посвященная первому звонку, открыла новый учебный сезон. Поздравить с открытием обновленную восьмую школу пришел мэр города Виктор Фирсов, начальник управления образования Нина Билан и депутат седьмого микрорайона Алексей Брежнев. С ремонтом просто не повезло, конечно, с подрядчиком, который, к сожалению, оказался, на мой взгляд, обыкновенным аферистом. Вот. Мы были вынуждены даже обращение Думы прокуратуру направлять с требованием, чтобы с ним разобрались. Я думаю, может быть, и это повлияло на то, что он в итоге ушел отсюда. Вот. Ну а новый подрядчик действительно очень быстро, ну то есть показал, как надо работать. На сегодняшний день, да, восьмая школа осталась, дверь распахнула, очень приятно зайти в обновленные классы, чистые светлые коридоры. Я думаю, дети тоже рады. В этом году праздник, посвященный Дню знаний, стал особенным не только для первоклассников и выпускников, но и для всех учеников, родителей и учителей. Преодолеть все трудности в период ремонта, конечно, непросто. Всячески помогал и способствовал скорейшему восстановлению восьмой школы депутат Алексей Брежнев. Он сам учился в восьмой школе и, как никто, знает, насколько комфортнее и легче заниматься в родных стенах. Теперь в более комфортных условиях ребята смогут получать хорошие оценки и добиваться новых побед, считает Алексей Брежнев. Теперь действительно все зависит от успехов, которые наши ученики будут показывать. Все-таки в современном мире без результатов, которые показывает школа, трудно чего-либо добиться в будущем. Я думаю, что от того количества пятерок, от того количества побед в различных олимпиадах и программах. Как раз таки и зависит будущее восьмой школы. Многострадальная восьмая школа наконец пережила непростой в своей жизни период. Кроме длительного ремонта, родителей беспокоила возможная реорганизация. Существование восьмой школы было под большим вопросом. Но благодаря поддержке Алексея Брежнева родители школьников смогли добиться того, чтобы восьмая школа могла, как и прежде, существовать в качестве самостоятельного образовательного учреждения. В этот день депутаты благодарили и ученики, и их родители. Безусловно, огромное большое спасибо, то, что принял участие. По максимальному удобно, естественно, все рады, что школа новая, парты все новое, обновленное после ремонта. По словам Алексея Брежнева, лучшей благодарностью за отремонтированную восьмую школу будут хорошие отметки в дневниках учеников, новые спортивные и творческие достижения, а также бережное отношение к новому школьному оборудованию. Анна Харенко, Алексей Шутов, События.